поэзией мое стихотворение назвать трудно. Я его написала на пляже Great Kill Beach в Нью-Йорке. Рядом со мной сидела какая-то компания, которая слушала Владимирский Централ, наверное, часа три подряд. И вот, что я написала в этой связи. Называется «Любовь до гроба». Как-то раз под соседским забором положил он на все да с прибором, потому что был выгнан с позором. А жила за забором тем Нюра, а не просто, и не просто, а очень уж дура. А за что прогнала? С перекуру. Я теперь за себя не в ответе. Думал он уж потом на рассвете, открывая вино в туалете. Слышишь ты, открывай поскорее. Все кричал он, ничуть не трезвее, а напротив все больше зверее. Ну кому кричу, ну кому я кричу, как до стенки. Слышь, открой, не то выколю зенки. Подкосились у парня коленки. Сполз он на землю в запойном угаре, а в башке пронеслось, я в ударе. Да пошла она в жу, пойду к Варе. Пожалела его наша Нюра, но недаром он звал ее дурой. Проявила любовь и культуру. Затащила, помыла, укрыла, потом позже рассолом поила, и обида куда-то простыла. Телевизор включила с порнушкой, переспать разрешила с подружкой, чтоб самой тихо плакать в подушку. Ну, уж дальше в детали не лезу, но любила его до зарезу. Так и жили, пока не прилезу.